Ты не считаешь лет, мелькают шпалы будней, полустанки событий, вспышки радости от лет. Жизнь поднимаешь тяжким жимом штанги. Построишь дом, его покинет сын, он вырос. Будет ждать гнездо пустое, его звонка короткого постоя, ветшая от весны и до весны. И сыну минет 40. Мысль, причем банальная, пощечиной огреет, что вот и он, дитя твое, стареет, тем же законом жизни обречен. Твой старый дом, он цел еще на месте, опустошенный чередой потерь. Не пропоет звонок благие вести, и близкие не постучатся в дверь. А дерево подточено под корень, и попросту пришла его пора. Засохло и укором, глаз уколом, чернеет пусто посреди двора. В конце пути Бог унижает нас, возможно, в милосердии неумелом. Кто бы ни был ты, вот под его прицелом сдается мозг и покрывает мелом страницы памяти, слабеет тело, скудеют чувства, красота истлела. Душе, что вновь на волю захотела, легко покинуть эту ипостась. И все-таки пусть жребий нам не выпал узнать, в чем же усилий урожай. Строить дом, мужаясь, отвергая выбор, расти ребенка, дерево сажать.